простой, как мы думали, оказывается. Вопрос не такой простой, как мы думали. В чем проблема? Если я правильно понял, есть нормативный документ, в соответствии с которым мы можем за счет бюджетных средств, местного бюджета, я так понимаю, это деньги, предоставлять помощь на захоронение определенной категории лиц. В данном случае мы предлагаем Утвердить положение о порядке частичного возмещения средств на сохранение жителей города Желтой Воды, которые на день смерти, вот здесь есть вопросы, как, по, как к этому отнестись, на день смерти не работали, не находились на учете в центре занятости и не достигли пенсионного возраста. Есть, есть моменты вообще к этим лицам, где они были, почему они не находятся в на шут... центре занятости хотя бы на учете и так далее. Есть некоторые замечания по поводу того, а вообще, собственно говоря, почему мы должны компенсировать этим людям или родственникам, которые будут их хранить частично затраты на их похороны. Потому что у нас, как правило, Сергей Николаевич, конечно, люди, которые, скажем, действительно, мы считаем, что они имеют заслуги они менее защищены в этой части, чем эти люди. Кроме того, возникают вопросы, э, а вообще эти люди могут работать в России, в бюджет России приносить э, доходы, там оплачивать налоги, а, при, а здесь быть сохранены и получить с нашего бюджета компенсацию? Тоже есть Давайте так, вопрос достаточно сложный, он с точки зрения социальной значимости, я считаю, значимый. Вроде бы сумма-то небольшая, для бюджета небольшая, но с точки зрения социальной значимости, социальной справедливости, вопрос значит, я просил бы всех депутатов высказаться, ну, кто может по этому вопросу, высказать свое мнение. Я свое озабоченность высказал, то есть я положил сюда на весы одно, положил сюда на весы одно. Вот, а теперь сравниваем, потому что у нас люди, которые есть, числятся в центре занятости и не могут получить такие компенсации. Хотя они не пенсионеры. Если пенсионер, да, две пенсии. Но опять же, пенсия может быть 1100 гривенников. Компенсация, если я правильно помню, две пенсии, это 200 на компенсацию. Все, бюджетных денег он не получает, вот семья. Я хоронил многих людей, родственников, поэтому я знаю, что это деньги. Вот. И в этой связи есть молодые люди, которые работают. Ну, с работы, да, какие-то деньги могут дать. Вот. А вот и не предприятие предприятия а закрыла на 100 труда, и как теперь быть, и так далее. Тут есть момент. Сергей сейчас пока мы... Я хочу вот что услышать, в преамбуле есть ссылка на постановление кабинета Министров. Коротко, каким образом звучит э, вот эта тема в этом постановлении кабинета Министров? Возмутите, Я начну немножко с похованием, по-моему, что ты много громадян и сети места проживания громадян ведь похование каких-то среди действительно. И птизм, и птизм, и и птизм, и птизм. Это понятно. это, это же... понятно. По правлению, по правлению. Да. Я хочу ответить Сергей Николаевич, в отношении 1200 гривен эти деньги идут с областного бюджета и устанавливают <ученые> размеры этих выплат. И потом в центр, департамента нашем департаменте, в У меня есть листы, которым указано, что с 10 по 13 года выплаты становятся 1286 гривен. Серьезно, еще знаете, такой вопрос? Сколько у нас по прошлому году таких лиц было? Сейчас я скажу. Покороче. Значит, я на прошлом заседании с собой комиссии нашей программы. В этой программе указано количество лиц. Значит, сейчас я не Значит, по памяти так, за 2014 год 50, за 50 человек, 50 человек. 50. а за 15 год 36. Сейчас я хочу понятно, я... <закущая> порядок, да. что такое. Все, да понятно, все, сейчас, стоп. И еще можно? Предложение. Если депутаты считают, что это большая цифра, давайте ее уменьшим, нет вопроса. Можно исключить вопрос. из калькуляции там любое направление, которое... Минут. Мину, вопрос? И ну, я, ну как бы. Сейчас, подождите. Александр, Ильич, пожалуйста, микрофон ухудшайте. Депутат округ округ 33. Я вважаю, що на минулій сесії просто нам не достатньо чітко пояснили інформацію. Я цю постанову вивчив. Дійсно, там немає ніяких додаткових умов на отримання цих коштів. Дійсно, є питання про людям, які працюють за кордоном, і потім, якби ну, ми компенсуємо ці кошти. Але, ну. Це постанова КНУ, і ну я вважаю, що просто треба підтримати. А з, стосовно суми, я наскільки пам'ятаю, там сума визначається саме ну, рішенням сесії. Тобто, Ні. ну якось так. Не, не те, що ця сума вона не є зафіксованою там десь якісь постанові. Постанові не будуть. Я, я, я цього не побачив. Ну, то тобто, ми самі можете визначити суму. Так, ну просто ми зараз не можемо так ну, суму цю визначити на місці. Ну, ну це ну, лише це потрібно вивчити і все. Але питання про тим особам, які працюють в Росії, так? Та, ну, так, ну там не скажувати. Питання... Це в Україні. Я розумію, а податки. Я пам'ятаю, іще розв'язувати. Чому держава не задасть робочі місця на Україні? Скажіть, будь ласка. не Я вам скажу просто. Вопрос... Вопрос... Uh, небольшой uh, опыт, который я принял вчера. У нас не хватает людей для размышляния. Ну, нет uh, людей, которые наверное, могут ходить по домам и заключать договоры. Uh, и люди отказываются ходить в субботу, и воскресенье. Они не хотят эту работу, хотя работа оплачивается. Вот это тот маленький пример, который говорит, что мне держава не дает работу. Второй uh, серьезный вопрос полочку Двоня на не и не заходил на облику центре занятости. Я понимаю вопросы, что он не успел встать на центр занятости по времени. Может определить какое-то время, которое он должен успеть хотя бы стать, если люди, заблаговременно уезжая с города, не хотят вставать в этот центре занятости и потом им возмещать вот эти компенсации. Но они не, есть люди, которые ездят, они не хотят работать здесь на полторы, на две тысячи, хотят получать 10, 15, 20 тысяч денег зарабатывать. Они уезжают с города, уезжают со страны, платят там налоги в Россию, в, в, в Польшу, ну, где вот, угодно. Платят налоги, здесь они ничего не платят. Может какой-то определить э, ну, срок, что они... Не успел например, за полгода стать на очередь. Полгода запустимо. Год. Вот. Давайте определим эту, эту дату, какую он будет. Он не успел представить. И, И тем людям нет. давать. А те, которые находятся уже 10 лет за рубежом, или или даже не за рубежом, или 10 лет они работают в Киеве. Нигде не ни платят, ни, ни налогов, ничего. И ни, не ни, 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 ни стоят. Неужели таким людям надо тоже давать эти занимаются? В законе об этом ничего не сказано, просто. просто Поймите. Вы не можете. Ну, Телефон звоните, Так. вы слышите, сейчас, Не момент. Я правильно понял, что с одной стороны есть Александр Александрович, я правильно понял, в нормативном документе о по постановлении кабинета министра. Там просто сказано то, что сказано у нас в решении и все. Ну, ну предусмотрено, вот такая вот действие, которую мы будем принимать. Я правильно я Ну, вот тебя постанова номер 99, правильно? Ну, я да. ее читал. Это с области, бюджета области. Нет, ну, бюджета, ну, там, это, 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 мы, это мы, компенсируем, мы со своего кармана компенсируем. деньги. Ці терміні, рамки. А по-друге, це положення діє з 2004 року. Значить, депутати попередні скликають були більш гуманні, ми, з більшим розумінням відносилися. Ну якщо хто візьме на себе таку? Відповідальність, то хай голосує проти, але я вважаю, що людина, яка померла, їй вже однаково, хто її буде хоронити. А мова йде про тих, хто буде здійснювати це за це поховання. Не завжди є рідні, не завжди є кому захоронити. Якщо люди будуть відчувати, що будуть мати цю компенсацію, то дійсно жоден не залишиться там у своїй квартирі до повного розкладення. Ну просто були нелогічні питання. Ми так, ми все, не ясно. Давайте закончу вопрос.

Да. Жукова. Жушман. Да. За, За. За. я выпрямилась. Иванченко. За. Ищенко. Да. Сергей. Сынбирский вкусов. Устым. Абрамов. Да. Проголосовала 30 за 26. Вал, прости, 25. 4 примусся по ДНП. Решение примени.